Валар Моргулис, друзья! Шестая серия седьмого сезона Игры Престолов вызвала как множество позитивных эмоций, так и большую волну критики. И в данном видео в рубрике «Киноляпы» человек попытается ответить на самые часто задаваемые вопросы в комментариях. Мы выясним, где действительно ляпы, а где просто придирки людей, не пытающихся разобраться в происходящем. Друзья, если вам будет интересно видеть у себя в ленте инстаграма фото и арты на тематику Игры Престолов, то подписывайтесь на страничку канала в инстаграме. Почему Джон и остальные отправились в эту экспедицию? Неужели нельзя было убить кого-то из заключенных возле стены и подождать, пока он оживет? Не все трупы оживают, для этого нужно вмешательство иных. Так что здесь с большой долей вероятности у них бы не получилось дождаться нужного им результата. Почему отряд Джона пошел за стену пешком? Не лучше ли было поехать на лошадях? Их отряд должен был быть мобильным и скрытным, чтобы было возможно перемещение по горам, а с лошадьми это было бы невозможным. Джон от места сражения до стены добрался верхом не тем путем, которым они шли. Эту тропинку, скорее всего, он не знал. Его привезла сама лошадь, в то время как Джон был без сознания. И чтобы завершить тему с лошадьми, нужно дать ответ на вопрос, почему Бенджен не поехал с Джоном. Во-первых, лошадь бы быстро устала вести двух человек, ведь нужно было убегать, а не медленно прогуливаться. Плюс непонятно, сколько до этого они с Бендженом были в пути. А во-вторых, Бенджен Старк хотел хоть как-то задержать вихтов, чтобы дать возможность племяннику оторваться. Да и сам он не смог бы пересечь стену, ведь он такой же мертвец, что и те, от кого он спасал Джона. Что за люди были в отряде, имен которых мы не знаем? Там было 6 неизвестных персонажей. Можем предположить, что некоторые из них были членами Братства без знамен, а некоторые одичалыми, людьми Тормунда. Почему погибли только статисты, а главные герои остались живы? Это не так. Погиб Торос из Мира и Визарион. Неразумнее было бы надеть шапки, идя на север. Конечно, разумнее, но для того, чтобы было легче различать персонажей и герои лучше выглядели в кадре, авторы сериала решили отказаться от головных уборов. Некоторые считают, что нежить стала слабее. Во время битвы в суровом доме их было тяжелее убить. Скорее всего, это связано с тем, что у всего отряда было оружие из драконьего стекла. Но это не точно. В книгах драконье стекло против мертвеца применялось только один раз, и то неизвестно, смог ли Сэм пробить его кольчугу. Почему, когда Джон убил одного из белых ходоков, рассыпались все упыри, кроме одного, как раз как надо для сюжета? Таким образом, нам показали еще одно свойство иных, которого мы не знали раньше. В любой истории или фильме случается так, как случается, и всегда можно упрекнуть создателей в том, что какой-то факт им нужен для сюжета. В нашем же случае отряд Джона мог бы захватить мертвеца позже. Например, перед вылетом, когда Дроган прикрывал огнем их отступление, они вполне могли захватить одного из нападавших, и сюжет был бы такой же. Так что то, что упырь не рассыпался, это просто обычное совпадение, позволяющее расширить наши знания об иных. Почему лед на озере был таким тонким? Ведь за стеной мороз был практически постоянно, и там толщина льда должна быть не меньше метра. События разворачиваются в горах, и это озеро, скорее всего, вулканическое, и в него выходят теплые источники, которые и не позволяют ему хорошо промерзнуть. Хорошо, а почему тогда через некоторое время оно замерзло достаточно для того, чтобы по нему прошли мертвецы? Во второй раз они шли в рассыпную, а не вместе. Плюс не было толчка, который бы спровоцировал разлом, как в первый раз, когда упыри накинулись на отстающего. Хочу заметить, что когда на Джона запрыгнули несколько мертвецов, они тоже проломили лед. Но так как рядом не было множества нежити, создающей давление на лед, цепная реакция после падения Джона не последовала. Почему мертвецы, провалившиеся под лед, не подошли по дну к островку и не разбили лед снизу? Этот островок, скорее всего, скалистого типа, и там к нему нет пологого выхода. В момент битвы нам показывают двух вихтов, которые вынырнули из проруби, чтобы утащить Тормунда, что им мешало также прыгать в воду и цепляться за края изначального разлома. Изначально мертвецы увидели, как другие падают в воду, немного барахтаются там, цепляются за края и с обломками льда тонут, и прекратили нападать. Те двое так и не выбрались из проруби, так что прыгать в воду смысла не было. Почему вихты не могли перепрыгнуть пролом или сформировать живую лестницу и перебраться? Скорее всего, пролом был слишком большим для того, чтобы они могли его перепрыгнуть. Ну а для живой лестницы у них мозгов не хватило. Это ведь нежить, их интеллектуальные способности ограничены, не стоит от них ожидать чего-то такого. Почему король ночи, наблюдавший за всем со стороны, не заметил, что лед замерз, пока пес не кинул камень? Ему некуда спешить, его безмозглые прислужники окружили их, и так или иначе Джон и компания умерли бы. Он просто стоял и наблюдал со стороны, как это будет, от холода или это сделают мертвецы. Почему вихты не способны метать оружие?
Расстояние для броска копья было великовато, а для того, чтобы пользоваться луком, у них не хватает интеллекта. Теперь давайте разберемся с временной линией. Нам показали, что Джендри добежал до стены ночью того же дня. Затем Дава сразу же отправляет Ворона к Дейенерис. Расстояние от Восточного дозора до Драконьего камня по прямой линии около 3000 километров. Скорость полета Ворона 50 км в час. Значит, он долетит за 2,5 суток. Скорость дракона неизвестна, но она однозначно больше, чем у Ворона. Так что предположим, что Дейенерис, чтобы добраться до нашего отряда, потребовалось около 1,5 суток. Что мы получаем? Джон и компания были в окружении 4-5 дней. Могли бы они без припасов столько продержаться на севере? В принципе могли. У них у каждого наверняка была фляга с водой, а если и не было, то можно было разбить лед и набрать воды с озера. Плюс они все были тепло одеты. Да, это было бы тяжело, но возможно. В интернете полно и более безумных примеров выживания. Почему Дейенерис не сожгла всю армию мертвых? Возможно, она бы так и сделала, но Король Ночи помешал этому, показав, что он легко может справиться с драконом. Почему ходаки сразу не начали метать копья? Только Король Ночи может с такой силой бросить копье, и он это сделал, увидев всю мощь драконов. Почему он бросил копье сначала в Визариона, а не в Дрогана, который был ближе и в него было легче попасть? Потому что от Дрогана не исходила угроза, он сидел на месте и время от времени сжигал несколько упырей, пока на него залазили новые пассажиры. Визарион же был в воздухе и наносил намного больше урона. Плюс убей Король Ночи ближнего дракона, остальные могли бы улететь. А так, убив того, что был дальше, у него было время сделать попытку убить Дрогана, но к счастью он увернулся. Где ходаки взяли цепи? Скорее всего, они были принесены из Сурового дома, заброшенного города одичалых, где происходило прошлое сражение с иными и первая встреча Джона с Королем Ночи. Возле Сурового дома была бухта для швартовки кораблей, и с большой вероятностью цепи взяли там. Кто обвязал эти цепи об Визариона? Скорее всего, это сделали мертвецы. Король Ночи мог приказать им прыгнуть в воду и обвязать цепями голову дракона. Они ведь и так мертвые, что с ними будет? Мертвецы ходили по дну, как это делали в Пиратах Карибского моря. А после того, как они это сделают, Король Ночи просто бросит их там, у него ведь их и так много. В некоторых пабликах можно было заметить вот этот кадр. На фоне сражения можно заметить машину. Самые логические фанаты первыми предположили теорию о том, что иные доставили цепи на озеро с ее помощью. Но, к сожалению, поспешу расстроить тех, кто в эту теорию поверил. Этот кадр не из серии, а из ролика, вышедшего на официальном YouTube-канале Игры Престолов, где рассказывали о съемках этой серии. Джон избегает, казалось бы, стопроцентной гибели и уезжает вдаль на лошади. И что же мы видим? Резиновый длинный коготь. Нет, это не он, это только его ножны. Сам меч Джон держит в руках, вот он. Единственный киноляп, который я заметил, связан с количеством людей, последовавших за Джоном. В первых минутах серии на общих кадрах можно заметить, что их идет 10 человек. Позже оказывается, что это не так. 7 главных героев и 6 человек, имен которых мы не знаем. 4 тянут сани, 1 идет спереди и еще 1 вместе с основной группой. Надеюсь, я ответил на все вопросы, которые возникли у вас после просмотра эпической 6-й серии. Возможно, кто-то будет не согласен со мной, и это нормально, у каждого своя голова на плечах. По этому поводу есть прекрасная притча. Если спросить муху, есть ли здесь в окрестностях цветы, то она ответит «не знаю», а вот навоза, нечистот, вон в той канаве полным-полно. И муха начнет по порядку перечислять все помойки, на которых она побывала. А если спросить пчелу, не видела ли ты здесь в окрестностях какие-нибудь нечистоты, то она ответит «нечистоты? Нет, не видела нигде, здесь так много благоуханных цветов». Муха на самом цветущем лугу найдет нечистое место и сядет на него, а пчела в самом вонючем болоте отыщет цветок лотоса и соберет с него нектар. Мы находим то, что ищем. Если вам понравилось видео, то поддержите его лайком и подписывайтесь на канал, если еще не подписаны. А если вдруг вы хотите купить себе футболки с принтом с Игры Престолов, по ссылке в описании можно найти их огромный выбор, или же в конструкторе сделать свой. Буду рад вас видеть в группе канала во ВКонтакте и на страничке в Инстаграм. Спасибо за просмотр, всем пока!